Здравствуйте, мои дорогие зрители! Если вы просыпаетесь утром и ваше тело сковано болью, если каждый шаг, подъем по лестнице или даже простая прогулка превратились в ежедневное испытание, то остановитесь и досмотрите это видео до конца. Сегодня я расскажу вам, как выбросить ваши дорогие и, что самое страшное, вредные для желудка и печени таблетки от боли. Я поделюсь с вами рецептом древнего, но незаслуженно забытого золотого напитка, который не просто маскирует боль, как это делает химия, а бьет в самый ее корень, в хроническое воспаление. Этот напиток способен помочь в восстановлении ваших хрящей и возвращать суставам подвижность даже в 70, 80 и 90 лет. И самое поразительное, что все, что для него нужно, с огромной вероятностью, уже есть прямо сейчас на вашей кухне. Но прежде чем мы перейдем к рецепту, я хочу, чтобы вы задали себе один честный, пусть и неприятный вопрос. Что на самом деле делают эти таблетки, которые вы, возможно, пьете годами? Давайте на чистоту. Я скажу вам правду, которую вам, скорее всего, не говорят в кабинете врача, где на пациента отведено всего 5 минут. Представьте, что в вашем доме, в самом суставе, начался пожар. Маленький, тихий, но он есть. Это и есть воспаление. И ваш организм, как честная система, включает пожарную сигнализацию. Эта сигнализация и есть боль. Она кричит вам: «Внимание, проблема, здесь горит, нужно тушить». А что такое обезболивающая таблетка? Это не пожарный с ведром воды, нет. Это человек, который подходит к источнику звука, к сигнализации и просто вырывает из нее провода. Звук пропал, тишина. Кажется, что все хорошо. Но огонь-то, само воспаление в суставе, продолжает гореть. Боль – это сигнал, а мы его глушим. И что происходит дальше? Хрящ продолжает разрушаться. Незаметно, день за днем. Вы думаете, что вам лучше, потому что не болит. Но на самом деле вашему суставу становится только хуже. И это только половина беды. Самая коварная часть скрыта от ваших глаз. Каждый раз, глотая таблетку, вы наносите микроудар по своему организму. Вы заставляете свою тонкую слизистую желудка контактировать с агрессивной химией. Вы нагружаете свой главный химический фильтр – печень, работой по нейтрализации этих веществ. Вы заставляете свои молчаливые труженики, почки, выводить остатки этой химии из организма. 1 раз – ничего страшного. 10 раз – организм справится. Но когда это происходит годами, десятилетиями, система начинает давать сбой. Появляется гастрит, язва, печень перестает справляться со своими функциями, почки изнашиваются. И вот вы уже лечите не только суставы, но и весь желудочно-кишечный тракт. Вы попадаете в порочный круг, в зависимость. Вам об этом говорят? Редко. Вам просто выписывают новый рецепт. Это конвейер. Конвейер, который не лечит, а просто откладывает неизбежное. Откладывает операцию, эндопротезирование, а в худшем случае – беспомощность. Но я утверждаю, что из этого замкнутого круга есть выход. И он не в новой, еще более сильной и дорогой таблетке. Он в том, чтобы развернуться на 180 градусов и посмотреть в сторону того, что дала нам сама природа, в сторону мудрости, которой тысячи лет. Так что же это за тайное оружие, которое способно потушить этот внутренний пожар? Ответ пришел к нам из глубин веков, из аюрведической медицины Индии. Это средство настолько мощное, что современные ученые до сих пор поражаются спектру его действия. И имя ему – куркума. Да-да, та самая ярко-желтая пряность, которая наверняка стоит у вас на полке. Но не спешите прямо сейчас бежать и есть ее ложками. Это не сработает. Есть огромная разница между просто пряностью и настоящим лекарством. Секрет кроется не в самой куркуме, а в ее правильном приготовлении и, что еще важнее, в ее правильной активации. Существует метод, который увеличивает ее целебную силу не в 2, не в 10, а в 1000 раз. И этот метод называется «золотое молоко». Это не просто напиток, это эликсир. Эликсир, который веками ставил на ноги людей, страдающих от артрита, артроза и ревматизма.
И сегодня я открою вам все тонкости этого древнего рецепта. Нам понадобится всего несколько простых компонентов. Во-первых, это, конечно же, само молоко. Вы можете использовать обычное коровье или козье, если хорошо его переносите. Если нет, прекрасно подойдет и растительное. Миндальное, кокосовое или овсяное. Главное, чтобы оно было основой. Второй компонент – это, разумеется, куркума. Нам будет нужна 1 чайная ложка. Третий – это маленький кусочек свежего имбиря, примерно с ноготь большого пальца, или половина чайной ложки сухого имбирного порошка. Он добавит не только пикантности, но и своих противовоспалительных свойств. Четвертый компонент. Для сладости и дополнительной пользы это натуральный мед, но его мы будем добавлять в самом конце. А теперь пятый ингредиент. Самый важный, самый главный секрет, без которого все остальное – это просто вкусный напиток, а не лекарство. Это крошечная щепотка обычного черного молотого перца. Именно эта невзрачная щепотка и превращает простую смесь в мощнейшее оружие против боли. Давайте не будем терять ни секунды. Вы спросите, почему эта маленькая, почти невидимая щепотка черного перца так важна? Почему без нее все наши усилия практически напрасны? Ответ кроется в биохимии, но я объясню вам это очень просто. Представьте, что главное действующее вещество куркумы, который называется куркумин, это могучий целитель, настоящий герой, который готов ринуться в бой с вашим воспалением. Но есть проблема. Наш организм, а точнее наша печень, видит его как чужака и пытается очень быстро от него избавиться, нейтрализовать еще до того, как он попадет в кровь и доберется до больных суставов. И вот здесь на сцену выходит черный перец. В нем содержится вещество пиперин. И этот пиперин – это не просто союзник, это ключ, который отпирает для куркумина все двери. Он на время замедляет те ферменты в печени, которые пытаются разрушить нашего героя. Он как бы говорит организму: «Подожди, этот парень свой, пропусти его». И благодаря этой маленькой хитрости усвояемость куркумина, его способность попасть в кровь и работать, увеличивается не на проценты, а в 2000%. Вдумайтесь в эту цифру – в 2000. Без перца вы получаете лишь тень его силы. С перцем вы получаете всю его мощь. Теперь, когда вы знаете главный секрет, давайте приготовим этот целебный эликсир правильно. Каждое действие здесь имеет значение. Возьмите небольшой сотейник или маленькую кастрюльку, влейте в нее 1 стакан молока, поставьте на самый медленный огонь. Запомните главное правило. Мы ни в коем случае не должны доводить напиток до кипения. Наша задача не сварить, а бережно прогреть, раскрыть силу компонентов. Как только молоко стало теплым, добавляем в него 1 чайную ложку куркумы. Вы увидите, как на ваших глазах бесцветная жидкость превращается в жидкое золото, в напиток солнечного цвета. Сюда же добавляем натертый на мелкой терке имбирь или его порошок. А теперь главный момент нашего ритуала. Берем щепотку черного перца и добавляем в сотейник. С этой секунды наш напиток начал превращаться из простого в лечебный. Возьмите ложку или венчик и начинайте медленно, постоянно помешивать. Делайте это осознанно. Представляйте, как все компоненты соединяются в единое целое, как они активируют друг друга. Прогревайте напиток так, помешивая в течение 3, может быть 5 минут. Вы почувствуете, как по кухне поплывет пряный, согревающий аромат. Это сигнал, что напиток готов. Выключайте огонь, дайте ему постоять буквально 1-2 минуты, чтобы он слегка остыл. Он должен быть не обжигающим, а приятно горячим. И только теперь в теплый, но не кипящий напиток мы добавляем чайную ложку меда и размешиваем до полного растворения. Почему именно сейчас? Потому что при высоких температурах мед теряет большую часть своих ферментов и превращается просто в сахар, а нам нужна вся его польза. Перелейте напиток в свою любимую чашку, посмотрите на его цвет, вдохните его аромат, ваше лекарство готово. Так как же эта, казалось бы, простая смесь творит свои чудеса на клеточном уровне? Я уже говорил вам, что воспаление – это пожар, а куркумин, активированный пиперином, это самый эффективный пожарный. Когда он попадает в вашу кровь, он находит очаги воспаления, ваши больные суставы. И он начинает работать не так, как таблетка. Он не просто глушит боль. Он делает нечто гораздо более глубокое.
Он находит те самые гены в наших клетках, которые отвечают за запуск и поддержание хронического воспалительного процесса, и буквально выключает их. Представляете? Он вмешивается в саму первопричину. Как только воспалительный процесс остановлен, происходит цепная реакция. Во-первых, уходит боль, ведь боль – это и есть крик организма о воспалении. Во-вторых, уходит отек. Сустав перестает быть опухшим, к нему возвращается нормальное кровообращение. И вот тут начинается самое важное. Когда сустав больше не находится в состоянии осады, когда к нему снова поступает достаточно крови, кислорода и питательных веществ, в нем запускаются естественные процессы регенерации. Организм сам начинает пытаться восстановить поврежденную хрящевую ткань. Этот напиток не лечит вас извне. Он создает внутри вас идеальные условия, чтобы ваш собственный организм начал лечить себя сам. Он возвращает ему ту силу, которая была утеряна из-за многолетнего хронического заболевания. Но чтобы эта система сработала, нужна дисциплина и правильный подход. Это не волшебная палочка, которая поможет от одного раза. Природа работает медленно, но основательно. Поэтому для получения настоящего, стойкого лечебного эффекта вы должны пропить золотое молоко курсом. Минимальный курс – это 30 дней, каждый день, без пропусков. Идеальный курс – 40 дней. Самое лучшее время для приема этого напитка – примерно за час до сна. Почему? Ночью, когда ваше тело отдыхает, когда оно не отвлекается на движение, пищеварение и стрессы, все его силы направлены на восстановление. И именно в этот момент в вашей крови будет циркулировать мощный противовоспалительный эликсир, который будет делать свою работу, пока вы спите. К тому же он прекрасно согревает и успокаивает нервную систему, способствуя более глубокому и качественному сну. Не ждите чуда на следующий день. Первые заметные облегчения, уменьшение утренней скованности вы, скорее всего, почувствуете к концу первой недели. Но чтобы закрепить результат, чтобы действительно дать хрящевой ткани шанс на восстановление, необходимо пройти полный курс. Это ваш вклад в свое будущее без боли. Это ваш осознанный шаг к исцелению. Но, друзья мои, я не был бы врачом, если бы не предупредил вас. Как и у любого сильнодействующего средства, даже природного, у золотого молока есть свои противопоказания, и вы обязаны о них знать, чтобы не навредить себе, вместо того, чтобы помочь. Слушайте внимательно. Первое и самое строгое противопоказание – это камни в желчном пузыре. Куркума обладает мощным желчегонным действием. Если у вас есть камни, она может спровоцировать их движение, а это чревато приступом острой боли и экстренной госпитализацией. Поэтому, если у вас есть диагноз желчекаменная болезнь, от этого рецепта, к сожалению, придется отказаться. Второе важное предупреждение касается тех, кто уже принимает лекарства для разжижения крови, такие как аспирин, варфарин и другие антикоагулянты. Куркума сама по себе является природным антикоагулянтом, и совместный прием может чрезмерно усилить этот эффект, что повышает риск кровотечений. В этом случае консультация с вашим лечащим врачом обязательна. Третье – это обострение заболеваний желудка, таких как гастрит с повышенной кислотностью или язвенная болезнь. Пряности, включая куркуму, имбирь и перец, могут раздражать воспаленную слизистую. В период ремиссии можно пробовать осторожно, но при обострении категорически нет. И, наконец, помните, что это видео, этот рецепт – это не отмена похода к врачу. Народная медицина – это ваш мощный союзник в борьбе с болезнью. Это прекрасное и эффективное дополнение к основному лечению, но она не заменяет правильной диагностики. Вы должны точно знать, с чем боретесь. А теперь давайте на секунду остановимся и осмыслим, что мы с вами сейчас делаем. Мы не просто учимся готовить напиток, мы совершаем настоящий акт неповиновения. Неповиновение той системе,
которая хочет видеть нас вечными пациентами, вечными потребителями таблеток. Мы бросаем вызов идее, что боль в суставах в пожилом возрасте – это норма, с которой нужно смириться. Нет, это не норма. Это следствие образа жизни и хронического воспаления, с которым можно и нужно бороться. Каждая чашка этого золотого молока – это ваш личный маленький бунт. Это заявление «я беру ответственность за свое здоровье на себя», «я не хочу быть пассивным пациентом», «я хочу быть активным участником своего исцеления». Перестаньте думать о своем теле как о старом, изношенном механизме, который постоянно ломается. Начните думать о нем как о мудрой, самовосстанавливающейся системе, которой просто нужно немного помочь. Убрать то, что ей мешает, хроническое воспаление, и дать то, что ей нужно, правильное питание и природные стимулы для регенерации. Этот рецепт – это первый и, возможно, самый важный шаг на этом пути. Это ваш инструмент. Простой, доступный, но невероятно мощный. Вы больше не беспомощная жертва болезни. Вы человек, обладающий знанием. А знание, как известно, это сила. Сила, способная изменить вашу жизнь. Вот так просто, с помощью копеечных продуктов, которые можно найти в любом магазине, вы можете приготовить для себя одно из самых мощных лекарств для ваших суставов. Перестаньте травить себя химией, которая дает лишь временное облегчение, забирая здоровье других органов. Попробуйте силу природы, мудрость, проверенную тысячелетиями. Дайте своему организму шанс на жизнь без боли, без скованности, без страха перед каждым новым движением. Если это видео было для вас полезным, если вы узнали что-то новое и важное, я прошу вас, не держите это в себе. Поставьте этому видео лайк. Это не просто кнопка. Для меня это сигнал, что я делаю нужную работу, что мои знания помогают вам. Напишите, пожалуйста, в комментариях под этим видео, пробовали ли вы уже золотое молоко. Какие у вас результаты? Или, может быть, вы знаете другие народные средства, которые помогают вам бороться с болью в суставах? Ваш опыт бесценен. Он может помочь тысячам других людей, которые прочтут ваш комментарий. И самое главное, что я хочу вас попросить, подумайте сейчас о своих друзьях, родных, соседях, о тех, кто так же, как и вы, страдает от боли, кто жалуется на колени, на спину, на погоду. Нажмите на кнопку «Поделиться» и отправьте им это видео. Возможно, именно этот простой рецепт станет для кого-то из них настоящим спасением. Избавит от многолетних страданий и вернет радость движения. Это лучшее, что вы можете сделать. Подписывайтесь на мой канал «Секреты здоровья от Дмитрия», чтобы не пропустить следующие выпуски, в которых я продолжу делиться с вами честной и проверенной информацией. Будьте здоровы, берегите себя и свои суставы.